Для Александра Файзеля создание парка было делом его жизни. Он увлекался лепкой фигур животных с самого детства. Потом это переросло в то, что приносило радость множеству детей и взрослых, посещавших его мини-парк. Но 5 марта произошел пожар, который унес жизнь народного скульптора. В тот день сгорело и большинство скульптур. Уцелело только 8. Мы, конечно, были очень обеспокоены, что эти фигуры просто остаются под открытым небом. И слава богу, сегодня вот хорошее событие. Ирдель парк, они оказались неравнодушными к этой теме и к этой идее. И они решили, что эти доисторические животные должны стоять у них в Ирдель парке, чтобы дети, молодежь смотрели, радовались. В парке была большая экспозиция динозавров, мамонта, шерстистого носорога, пещерного льва и других животных. Александр создавал их каркас из дерева или железа, а затем покрывал смесью из пены, бетона, мешковины или мастики. Словом, в эту нелегкую работу художник вложил всю свою душу. Решили участвовать в этом проекте по увековечиванию имени Александра Файзеля, и чтобы его работы, его талант не прошел, чтобы его, эти динозавры, созданные его рукой, смотрели люди, посещали, и решили поставить на территории парка активного отдыха Ирдель. Скульптуры оставались без присмотра с марта, поэтому их планируют сначала отреставрировать. Мы приглашаем всех желающих, специалистов, скульпторов, студентов, которые желают поучаствовать в реставрации этих фигур. Это акция спасения того, что осталось от мини-парка. Я надеюсь, что Ирдель парк поддержит и другие люди. Организаторы научно-популярного киномарафона «Мой личный дракон», в котором Александр активно участвовал, снимают документальный фильм о народном скульпторе. Его премьера состоится в сентябре. В нем будут показаны эксклюзивные кадры создания фигур и история каждой. Также организаторы проекта планируют провести конкурс. Мы предлагаем нашим детям, и молодежи, принять участие в этом конкурсе и сделать скульптуру доисторического животного. Это может быть динозавр, это может быть мамонт, это может быть птица какая-то древняя, да? То есть они могут принять участие в этом конкурсе, и работы победителей будут выставлены в Ирдель парке. И появятся юные, молодые скульпторы, которые будут лепить доисторических животных. Возможно, у нас будет целый парк юрского периода. Желающих принять участие в реставрации скульптур организаторы просят обратиться по указанному номеру телефона или адресу электронной почты. Мария Кардашевская, Георгий Григорьев, Якутск.